Дорогие друзья, всем привет! Сегодня хочу рассказать небольшую историю про моего ребенка, который недавно хотел разболеться, но я с помощью вот этого продукта затормозила этот процесс, скажем так, и не дала разболеться ребенку. Потому что когда ребенок болеет, это приходится брать больничный, ребенок пропускает занятия, потом выходит с квадратной головой в школу, не понимает, что там происходит. Соответственно, 18 числа у нас должен был состояться день рождения, мы пригласили туда друзей, и буквально за 2 дня до дня рождения она начинает у меня болеть. Я даю ей с утра с завтраком вот один пакетик такой, стоимость пакетика 42 рубля. И за 2 дня мы выходим из этого состояния, то есть мы не разболеваемся, мы не пропускаем уроки, мы отмечаем день рождения, то есть все нормально, все отлично, все здорово. Буквально за 84 рубля мы побороли простуду.